При подготовке первой выставки в социальных сетях делая как бы, акцент на то, почему эта выставка уникальна, что э, криворожский зритель может увидеть в ней впервые, я э, как бы, немножко в шутку так написал о том, что Фукс это автор первых криворусских селфи. Действительно, он, как человек тонкой организации, он не доверял такой процесс, как фотографирование даже самого себя, кому-либо со стороны, и делал это своим же фотоаппаратом, просто с задержкой спуска. Вот одна из таких фотографий, это одна из моих любимых фотографий, это человек на отдыхе. То есть Фукс лежит на кушетке, в руках у него газета, он расслабился вот в свободную минутку, но эта фотография, она настолько богата различными элементами, которые э, в том качестве, в котором мы имеем на сегодняшний день этот снимок, позволяют судить о нем как э, действительно о всесторонней личности. Вот эта вот масса книг, литературы, журналов, которые находятся на полках, это там можно прочитать на корешках и название и «Мир искусства», и «Мир Божий», и э, «Горный журнал». То есть интересы этого человека э, настолько широки, что они не ограничиваются лишь одной специальной горной литературой. Э, как и многие инженеры того времени, работающего в примороге, человек владеет несколькими языками французским, немецким, русским, выписывает за зарубежную литературу. И э, вот даже остальные моменты, такие как там столовое вино, это вот, в сегодняшнем понимании, как бы водка или там э, коробочки от фотоснимков, какая-то там техническая документация, она показывает его, вот как обычного человека, которому ничего не чуждо.